Сколько мы доплатили? 16 чем? Плюс такс 18 долларов. Один билет. Это маленький водопад, тут такой разделен на две части. А с канадской стороны еще больше. Вот это вот с одной стороны Америка, с другой стороны Канада. Торонто. Так, никого сюда не пускаем, пошли все. Главное не уронить камеру, а то будут рыбки смотреть. Да, как там это, нашествие, да? Бля, ветер сейчас в эту сторону. Не утекайте. Да нормально. Не надо, чтобы телефон не намок. Так, все, waterproof, я waterproof полностью. Левень waterproof. Вот это напор, вот это крутяк. Просто здорово, вот это тема, да? Того стоит. Вообще, лянь, масштабы. Вау. Летишь. Отсюда пикчер тоже нормально. Болотом воняет, честно вам скажу. Водорослями или еще чем. Ветром сносит такой ветер. Это мы один посмотрели, он второй там разделен. Две реки получается раз. Артемий, давай, пикчер, селфи. Селфи, иди сюда. Мы никому не пропускаем. Раз. Да не, нормально. Раз. Молодец. В общем, мы заняли самые козырные места здесь. Наверху не очень, там сильно много народа. А мы тут в носу. Вот это масштабы. Крутяк вообще. С канадской стороны подходит. А, вон желтенькие, тут различаются. Вот такие синенькие. И с другой стороны желтенькие. Но вчера они были красненькие, что-то непонятно. Это канадцы и гости. А там с другой стороны американцы. Крутяк вообще. Тачка. Этот, как его? Забыл название. У них покруче, да, чем у нас? Да? Да. Нет, у нас там пошире. Вот это подкова называется. Смотрел в Википедии читал. А тот другой называется. А какая тут тоже такой подкова, да? Да. Крутяк вообще. В каком-то году он полностью замерз. И кажется, даже не раз. Несколько лет замерзал зимой. Представляете, какие морозы должны быть? В общем, бомжам тут летом нормально. Пошли, помылись. Вода всегда есть. 24 часа в сутки. Вот эта тема. Я ж могу с фотографии отсюда потом взять. Видео там, GoPro берешь. Любой момент вообще. О, там сейчас мы будем мокрые вообще полностью. С ног до головы намокнут. Вертолеты летают. Сколько тур стоит? $110 с человека. Чтобы 5 минут полетать над водопадом. Развод чистой воды. Все, я выключаю, когда подплывем, включу.